...магічний напій або як чай розкриває особистість. Відповідь на це питання знає чайний майстер Олександр Хрустальов. Уже п'ять років він вивчає культуру споживання цього унікального напою. Саме завдяки чаю чоловік знайшов своє місце у житті, відчув гармонію із зовнішнім світом та зумів стати по-справжньому щасливим. Завдяки підтримці однодумців він відкрив власний чайний куточок у середмісті, де передає людям свою енергію та знання. Я багато чого в житті перепробував. Чем интересовался и в конечном итоге именно мой интерес вот к чаю к чайной культуре собрал объединил, скажем так, вокруг себя все мое мировоззрение все все что я люблю все чем занимаюсь в жизни практикуюсь то есть с утра до вечера тот путь который я иду в принципе он основан и на чайной культуре тоже и так как я нахожу это ну, скажем так, очень важной частью своей жизни, а чем хочется поделиться с другими? Только самым важным, самым сокровенным, самым ценным. Столько всего человеку нужно сделать внутри себя, чтобы согласиться, там принять форму какую-то, э, дышать определенным образом. Во-первых, подчиниться какой-то традиции, потому что и чай это тоже традиция. Традиция это свод правил, выполняя которые раскрываются какие-то качества внутри. То есть другим по-другому это не раскрыть. Кушая там бутерброд, пьешь кофе, там просто воду пьешь, это не, не оказывает никакого воздействия. Но когда человек начинает проникать в тайный смысл, что же здесь такого, вот все пьют и вроде бы вау, то вот оно начинает как-то влиять, оказывать влияние на жизнь. То есть не надо себе ничего приказывать. Просто пьешь чай и наблюдаешь, как ты вот меняешься, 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 меняешься. И, ну скажем, за те пять лет, которые я практикую, а начиналось сначала с баночки пол-литровой сыпал туда чай, заваривал и вот предлагалось там купить сразу ну там доску это это все было так довольно дорого. Я не понимал, зачем платить такие деньги. И когда люди говорили это мне, я видел в их глазах непонимание. Сейчас, когда я кому-то предлагаю, ну как бы сразу начать так, и вижу в их глазах непонимание, то я понимаю, что до этого надо еще внутри дорасти. На первых этапах покупаешь одно, пробуешь, ну и не нравится. Ну, так нарабатывался опыт, скажем так. Сейчас, когда уже рука набита, и ты понимаешь, и как и визуально, отличить чай и, во-первых, какие сорта схожи между собой, как, какого они качества, как они воздействуют на человека. Ну, стало быть, чего-то больше берешь, чего-то меньше. У нас вот больше предпочтение идет к чаю Пуэр. Мы большие любители. Это самый, самый такой любимый чай среди чайных гурманов. Вот. Его воздействие на организм ну самое, скажем так, ощутимое физически, то есть бодрость физического тела прежде всего, потому что есть чаи, которые оказывают воздействие, ну просто на сердечный центры человека, это оно дает мягкость, успокоение, там коммуникация, вот поговорить и развалиться так на диванчике, там или в кресле, такой, ну компа компанейский такой чай. Есть чаи, которые оказывают воздействие на верхние центры человека, то есть это сознание, воображение. С таким чаем очень ну, легко, когда ты гармоничная музыка, один, погружен, не надо о чем-то говорить, о чем-то думать. Ты просто ну, попил и улетел, скажем так. Причем улетел не вовне, а вовнутрь. И, как говорится, что, что снаружи, то и внутри. І то, що я не можу попробувати від мене далеко, я можу поприсутствувати там через погруження в сіда. Серед сортів чаю вирізняють білий, жовтий, зелений, улун, темний улун, червоний, зелений та чорний пуер, а також художні чаї. Всі їх майстри замовляють з Китаю. Процес споживання чаю дозволяє людині трансформувати себе. Експерт стверджує, що не потрібно собі нічого наказувати. Світ розкривається перед людиною сам по собі. Під час чайної церемонії відбувається медитація, що триває кі. Кілька годин поспіль. В цей час людина єднає дух чаю зі своїм власним духом. Майстер вивільняє чайну енергію, що збереглася в листі після його зрізання з куща. Це шлях самовдосконалення та відкриття езотеричного світу. Професійне споживання чаю є корисним для здоров'я і виключає наявність шкідливих звичок.